Через теракт у Грозному загинуло п'ятеро поліцейських. Восьмеро осіб дістали поранення. Вибух стався в день народження президента республіки Рамзана Кадирова. Попри трагедію, Кадиров не скасував запланований концерт з нагоди дня міста. Терорист смертник підірвався у центрі міста. Особу терориста вже встановили. Це 19-річний уродженець Грозного, Оптім ударов Ми, люд... у людей хороше настроєння, настроєння, Танцювали, веселились, вісілівіспілі. Ну шайтанам це не нравиться. Вот они подготовились, хотели, так сказать, испортить нам праздник. Ну, благодаря нашим сотрудникам полиции был предвещен тракт. Ну, все по воле Всевышнего, ну, наши сотрудники есть погибшие, раненые. Ну, они показали себя, что они стоят на страже, стоят на страже и охраняют покой населения. Ола Аллаху, не пострадали мирные и граждане, и жители и гости, которые у нас там приехали, у нас много-очень много гостей. Вот на этом участке, вот на этом первом КПП был определен этот теракт. Я э, хочу принести слова с тем родственникам, сотрудникам, которые погибли. Я думаю, что в ближайшем будущем э, мы уничтожим тех людей, которые стоят за этим терактом.